В рамках криминального расследования хищения бюджетных средств Мин Агрополитики Украины сегодня, 21 марта, сотрудниками ГУБОП МВД Украины и Генеральной прокуратуры Украины проведены обыски в ряде и ряд других следственных действий. Я сегодня скажу об этом эпизоде лишь только потому, что уж слишком своеобразны результаты этих обысков. В результате обысков в домашних дома у двух Бывших государственных чиновников обнаружена крупная сумма денег, более чем 2 миллиона долларов. У первого заместителя Государственной ветеринарной и фитосанитарной службы Украины Симонова изъято 1 миллион 717 тысяч долларов США, 1 миллион 250 тысяч гривен и 9 тысяч евро. У экс-министра аграрной политики господина Присяжнюка изъято 286 тысяч долларов, 659 тысяч гривен, несколько наручных часов, высокой стоимости известных мировых брендов. Расследование здесь широкомасштабное, но продолжается. И как еще раз говорил, это штрихи к портрету. Прошлой коррупции, недопущение коррупции сейчас. Очень много разговоров о том, что и сейчас продолжают работать криминальные схемы, особенно в сфере агропромышленного бизнеса, ликероводочного бизнеса, табачного бизнеса. Здесь везде можно говорить «бизнес» в кавычках в системе здравоохранения, лекарственных препаратов и так далее. Мы сейчас говорим публично о незавершенных расследованиях, в том числе для того, чтобы предупреждать тех, кто имеет соблазн идти в рамках этих построений, а также выполняя текущую нашу политическую волю, не допустить перехода вот этих старых схем грабительских, для которых казна пуста в сегодняшнее время.